Самое сокровенное богатство Таджикистана – это, несомненно, его реки и озера. Общая протяженность 947 рек страны составляет свыше 28 500 километров. На их долю приходится более 60% гидроэнергетических ресурсов Центральной Азии. Крупнейшие реки Таджикистана – Пянж, Амударья, Сырдарья, Зиравшан, Бартанг-Бургаб, Вахш, Кафарниган, Бунд. В стране насчитывается 1300 озер общей площадью 705 квадратных километров. Вода – мощный инструмент для сотрудничества и диалога в достижении устойчивого развития и обеспечения безопасных, жизнеспособных сообществ. По-прежнему востребованы эффективные, комплексные и скоординированные действия, поддерживаемые сильной политической волей. И в этот процесс должны быть включены все заинтересованные стороны, включая правительство, международные организации, гражданское общество, частный сектор и академические круги. При этом особое внимание должно быть уделено условиям жизнедеятельности бедных и уязвимых слоев населения, не оставляя никого позади. Об этом с самых высоких мировых трибун заявляет инициатор решения водных проблем на глобальном уровне, президент Республики Таджикистан, лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон. Сегодня доступность пресноводных ресурсов на душу населения значительно сокращается. За последние 4 десятилетия этот показатель сократился на 1/3. Согласно докладу о развитии мировых водных ресурсов, подготовленного Организацией Объединенных Наций в 2018 году, число людей, которые ежегодно будут проживать в районах с водным дефицитом в течение целого месяца, вырастет с 3,6 миллиардов на сегодняшний день до 4,8 – 5,7 миллиардов человек в 2050 году. И в то же время число людей, проживающих в зонах риска селей, вырастет с 1,2 миллиарда на сегодняшний день до 1,6 миллиардов. Истощение и деградация запасов пресной воды, обусловленные ростом населения и ее мобильностью, воздействием экономического роста, изменением жизненного уклада, неустойчивым производством и потреблением, могут быть обращены вспять только посредством осуществления целенаправленных и комплексных мер. Водным ресурсам и услугам угрожают отсутствие соответствующих водных институтов, неадекватный потенциал и недостаток инвестиций, запутанная юрисдикция, дублирующие функции, раздробленные институциональные структуры, нехватка прозрачности и адекватной отчетности, а также недостаток необходимой инфраструктуры. Решение проблемы слабого и